Gitarra, akordeoia eta Дністровський, місто, де ми живемо, гуляючи по місту, хочеться отримати задоволення від його краси. Але через нестачу сміттєвих баків у місті виникають стихійні сміттєзвалища. Недопалки, пляшки та інше сміття не приносять задоволення нікому. А як до нестачі сміттєвих баків ставляться акарманці? Мені якось то это не інтересує цей вопрос, я не Музика хватает. Не хватает. Мы живем в Бритовке, не хватает. Ходим аж черти куда, чтобы выбросить мусор. А вот этих вот маленьких, вот идете по городу... Тоже мало, вот окурок выкинуть Да, не буду. вот я иду сейчас астомологическое, видите, забыла там выбросить. И тоже стесняюсь выкинуть так, чтобы ищу мусорку, ее не нахожу. Нет, конечно, не хватает. А что можете еще сказать по этому поводу? Мы живем на победе, например. У нас вроде бы в каждом дворе есть, но тем не менее мусор валяется постоянно. Наверное, надо добавлять баки, я даже не знаю, либо чаще вывозить. А что скажете вот про эти маленькие, которые по городу? Вот. А, то есть про маленькие мусорки надо больше ставить, Это однозначно, потому что даже идешь и некуда выкинуть мусор. Плохо. А что Какие-то неприятные ситуации шли, например, некуда бросить. Я скажу другое, как я связана с этим делом, что вот в центре все урны моментально заполняются большие не урны, а мусорные контейнера моментально заполняются не развернутыми, не свернутыми коробками из под магазина. Обидно за то, что мусор на земле. Город немножко стал чище чище, да. Вывозят мусор вовремя. Но единственное, что мусор, вот хотелось бы, чтобы где-то по городу еще были мусорные вот эти ящики, которые. Хотя, конечно, с нашими людьми они их воруют и все остальное, но хотелось бы, чтобы они были. А как вот вы считаете, вот э, воруют действительно, а что можно в этой ситуации предпринять? Ну, я не знаю, это только сознательность наших людей, больше ничего. Чтобы было больше ничего. Ну, хотелось бы, конечно, ну можно их установить, конечно, красиво так э, зацементировать, все, ну, желательно бы, потому что вот как в Затоке, я смотрю, езжу там, взять эти урны, так красиво, хоро, ну, в общем, красиво, не знаю, может, люди потом научились бы мусор бросать в эти урны, не, где попало. Желательно было бы побольше, и как с мусором, лучше бы возили собак вот этих на стерилизацию. Маловато, знаете, Маловато. Я считаю, что можно самим людям вести себя более культурно. Да, да. Так? Да. да. А, а вот, да. мы вот приехали в гости, и я вот смотрю, очень грязный город. И советую администрации на это обратить внимание. Например, я живу около сельхозтехники, там полно везде, около каждого дома. Штук по пять. Так что мы довольны. конечно, их не хватает, и город превращается в мусорную яму. Мы живем на Измаильске, у нас тоже там три бака не хватает, потому что с частных секторов приносят мусор. И тем более летом кошки собаки залазят, и весь мусор разносится, когда переполнены баки. Надо больше баков по городу. А что скажете про маленькие урночки? Ну, урночки тоже достаточно должно быть побольше, потому что приезжих больше в городе. Мороженое, соки, бутылки валяются. Они должны находиться в урнах.